сука, блядь. Fuck. Oh, shit. Fucking idiot. Ah, Jesus. Subhanallah. Я его в детстве ел. Ёп! Ай, блядь! Пиздец. Exclusivas da TV Vitória, que mostram o momento em que um caminhoneiro consegue evitar uma tragédia. Na manhã de hoje, na BR-101 Sul, na região de Guarapari, a pista estava molhada e por pouco, muito pouco, não aconteceu o pior. Смотри. Есть. Ух ты, блин. Остановись, блядь, чего нет? Запомни номер, Ась, запомни. Давай быстрее, догони его. Сейчас. Сука, догони его. Ты записала, нет? А Один, чуть хмуря бровь, продолжил. Живой герой, в стенах Асгарда редкость. Быть может, сколько помню, такового и не было ни разу. Только мертвый.
Бензовоз его слетел с молоком, вон об ту машину. Где ты? Может не она, может где-то нарвался. Он уже у него язык же. Вот, смотри как режут, смотри, блядь. Нет, ну смотри, дальше идет Черкинка, Москва, и это не Москва. Как, Андрей? Потом будет Москва. Смотри, мы проехали нормально, теперь сюда, смотри, с той стороны, да? Чё это он? Чё это он? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Sounds music on DJ FM. DJ FM. Я тебе говорю, эта машина, он уже ушла от него. Все, он только вывалится. Ой, все, вставай, снимай. Видишь, что произошло? О чем я тебе говорила? Ну да. А знаешь, Вот реально как еще полморды не свернуть.